В городе существует программа помощи военнослужащим, которые сейчас проходит службу в зоне АТО. В рамках этой программы разработан комплекс мероприятий. Вчера в город Кривой Рог были доставлены наши военнослужащие в количестве 16 человек. Это все наши криворожане практически, те, которые проживают рядышком. Все они наши, поэтому проходить лечение в условиях дома значительно, наверное, будет и лучше, и дома и стены помогают. Состояние их стабильное, они проходили лечение до этого в военных госпиталях, в других, и на сегодняшний день они находятся в городе Кривой Рог во второй городской клинической больнице. Помощь им оказана и будет оказана в полном объеме. миске голова контролирует ситуацию и посетил военнослужащих. В дальнейшем они будут проходить реабилитацию, медикаментозно они будут обеспечены в полном объеме. И также в рамках нашей городской программы, которая существует, уже этот вопрос решен. На оздоровление этой категории будет выделено 5000 гривен для того, чтобы они могли поправить свое здоровье на человека.